Вітаю, друзья, сегодня 6 квітня 25-го года. Нарешти я выбрался до своего друга Володи. Покажись, руки из кармана вийми. Привет, Володя. Здравствуйте. Привет. Так, ну покажи, что ты тут нахазяйнувал. Ох и красота ж у тебя. А. Ну чаша у тебя конечно гигантская, может 10 метров в диаметре. Ну вот тут два дерева большая чаша, а там дальше поменьше. Там да. тут так получилось. Это ты уже пообрезал, да? Да, это обрезал. Ох и красава, а. Ну да. Расклав ты их капитально. Ну идем, сразу подымся, что ты как бы тут... Ну Ч... вот тут вот уже чаша такая нормальная. Вот, не сильно большая. Да, чудово, да. Сквитнуть и загрузка. Це ж ты тут убрал уже. Ну, ну, брал, да. ну тут і я б ще підправляв би. Ну, буду нормірувати. Нормірувати, так. Да. Це в тебе тут лаурол і кримська осінь. Лауроли, да? кримська осінь. Да. Я пам'ятаю по минулому року, які тут були красавці персики. Де да. те, що в мене. А ну йдемо сюди. Тут. Вот тут мне нравится, тут так жиденько ты оставил. Ага. Ну, это тут такие деревья, да, тут, тут деревья лучше ухожены, лучше, лучше поливали, соди как-то у меня в первую очередь все идет. Да, ну, часто штамп низенький. да, обраблять классно, но у тебя без земли тут. Ну да. Вот это тоже так. Ну, вот это одно дерево, оно тут традиционное. я вообще хотел его выбросить. Да, оно, оно что-то, оно, бачу, хворее. Ну, тут я им как-то а тут а тут краса ты еще не обрезал да а тут 4 дерева необрезанных необрезанных ну, да, буду обрезать тоже, ты тоже чаша ты, ты да. тоже по цвету да ну мы, да, мы тут не завжды можем успевать бы у нас тут ну там ты говоришь, упала, біля того дома, да? Да, да, да. А у меня, то через меня летят сюда до вас, все, все края. Ну, я не успел по той причине, что я поймал себе этот бронхит, и я ага. 10 дней валялся. Ты, ты хвалил, хвалил да. 10 дней, а, да. я, а я, путешествовал. А, будешь, я, я 10 дней хвалил, да. так бы оно уже все было давно. Шо, шо кра... Ой, красота у тебя. Красота. Так, ну что, колись, ты сказал, что с осени не будешь обравлять значит, я с хотел не обраблять, а потом передали буквально в тот же день, сказали, что потепление 10 градусов и дождь. И я решил обработать бордовской. Трех процентов. Трех процентов. Причем так, ветер сильный был, я ручным опрыскивателем, электрическим не получилось, с ручным опрыскивателем слегка прошелся. Вот. Ну и хорошо, получилось, теперь не надо было весной, а весной ну, времени никогда а, нет. А я же эксперименты люблю, то у меня... Твой пятый вариантом был этот эксперимент, что ты с осенью ничем не обрабляешь. Однако ты обрабил. Ну, бор, Бордовская еще раз. Бордовская полезна. И осенью, и весну. Да. Есть возможность обрабатывать. Ничего краще нема за бордовскую, ну, Хоть кра... она и морочного выводила. И... Кра... Краще не... дело не в том, что краще. Дело в том, что 7-летние это совсем другое. Да. А Бордовская это совсем. Если не поблискаешь Бордовскую, хотя бы раз осенью обокращее. Конечно. Вы То ні які хороші скори. Да. Це так вони для підтримки штанів. Ну, я не сказав. Щоб... Або така погода, як в минулому році. Пам'ятаєш, жара з да. березня по жовтень. не дождя, ни... Ну, от да, ні. Ну, отда, То -то, в тому році Абрикосів було навалом. Я хочу сразу придумати зарані, що в цьому році курчавась буде сумасшедша. У прошлом році не було ні одного дождя. В это время, сейчас дождь прошел, еще один дождик и ждите. Да. Через 3-4 дня уже надо так, обрабатывать. Так, что ты в этом уродстве? Ты еще не обраблял? Еще не обраблял, Ну, так. ты молодец, а. Я, ну, тоже 4 варианта с весны обрабил. Но я буду, друзья, про них чуть позднее, потому что сейчас листочки пошли, еще, еще не, не видно кучерявости. Ну, еще чуть рано. Да, Весь... мы трошки подождем для того, чтобы висновки сделать. Насчут, ну, И да. в том, що... Я, як в тебе рясно цвітеш, все повністю. Значить, в тебе тут достатньо сонця і обрізка ну, да. твоя, і чаші розкриті, то бачиш повністю від початку до кінця да. гілки заповнені э, бруньками плодовими. Так, так, что значит, ты, что значит, ты собираешься сейчас делать? Сейчас я зарезаю. И я думаю, что дня через 3-4 я буду брызать от курчавости. Первый и, раз. Первый раз, да. Значит, буду брызать хорусом и скором. Хорус, скоро. Сколько ты хочешь дать хоруса, сколько скоро? Значит... Я давал 5 граммов. Ну, сколько, ни жалко. сколько ни жалко. не жалко. Перед Сколько не жалко. Да нет, ну это... Понимаете, Дозировки, я не хочу о дозировках ничего говорить. Потому что вот я слышал выступление кандидата наук по, у Сергея по этому самому. Он говорит, что э, вот, мол, скор уже давно не работает 10 лет, а вот это самое, а вот брызгать надо от, э, это, от парши яблони, а скор не работает из-за привыкаемости. А, а все равно он говорит 3 грамма, потому что он умный, потому что если он скажет 3,5 грамма, а его же потом... Ты за, за хорус скор, и за скор ты говоришь? За скор. За скор 2 миллилитра вообще по 2. инструкции. Он говорит 3, но, но они не работают и при трех. Хорус, кстати, то же самое, ему хорус уже, я 30 лет занимаюсь Садоводством, так сказать, професіонально, і 30 років ми всі бризаємо хорусом. Тобто там вже привикаємось. Скільки давати при привикаємості. Ну, ти знаєш, я їх все весь час використовую в парі, хорус і скор. Я в парі дав. Зараз перед світінням я дав у нас тепло було. І зараз, друзі, у нас плюс 10. Хоча я бачу, що по країні вже в западних регіонах вже і мінуси пішли. Ну, у нас плюс 10 паспорт, правда, ну, будемо наблюдати. І ви, друзі, сповіщайте, у кого яка погода, щоб читаючи коментарі, люди представляли, що, що у нас яка погода по країні. Так я, я все одно використовую хорус скор, скоргну, звісно, після бордоцької суміші, воно чудово. Я даю давав зараз 5 грамів і 2 мілілітри скора перед квітінням і маспілан для боротьби з шкідниками. И пока что все прекрасно. Ну, это уже перед цветением. А то же по голому я давал и Nordex, и Кассайд, и э, мед Концентрат испанский. Ну, это ты в свое голове. У меня тоже все прекрасно. Я пока ничем не вырезал. Все прекрасно. И я пока не собираюсь, кстати, давать... Ну, вот я, я, я не собираюсь давать инсектициды пока вообще. Я буду тягнути до виліту плодожорки, До, до цвітіння. Акації. До цвітіння акації. От коли, коли цвітіння акації вилітає під час. А оце всякі потому... довгоносики. Оленка Махната. Обращаю ну обращаються. У нас немає оленки Ну, Ні да. тут, то. так. Довгоносики теж я давно. А я... довгоносики, якщо переїдять, друзі, половину цього цвіту, то тільки подякуємо їм. Тут треба нормувати, буде нормувати, не дивлячись на таку мощну обрізку. Да. Вот. То есть сейчас, после цветения, я планирую опять брызгать скор-хорус. Да, У нас сейчас да, да, и скор и скор-хорус, потому что ночью 10, днем до 20, то есть прохладную погоду работает хорус, а днем, когда потеплее, работает скор Сейчас надо. Подавить. Курчавость. Да, самое если главное. Если вы вот эту, если вы дадите меньше химиката, и она не подавится, все, привет. Потом уже вы ничего не сделаете. Так сколько ждавать давать химиката ну, и когда? У, у кого как. У кого? если дождей не будет, как в прошлом году, так можно, я знаю. Мы же не знаем, может? будут дожди. Ну, Пока что дожди дуют. И... Ну и... ты говоришь 5 грамм хоруса. Ну может так. У, может, у меня такое правило, может, что может, если может. мы сделаем Хорошими міськими препаратами з весни дві, дві обробки, тобто по, сплячі бруньки, желательно бордовська, ну хоча б нордекс, касай в повишених дозах. І потім ще по мишеній вушкам по зеленому конусу дамо, скажімо, нордах, нордексом вже в половинній дозі. Це два місця державчих препарата. І потім перед цвітінням уже Хорус, шкор маспілан і після цвітіння те ж саме. То, Вот это будет залог. Наш... Понятно, что это лучше. Конечно, бороться с курчавостью. Конечно, это лучше. Как но, но... мы пройдемся... но, гарантии не будет. Как настанут теплые часы после цветения, то уже за курчавость мы можем забыть. Сейчас да. ее надо ловить и уничтожать. Сейчас, да, вот зараз, да. Зараз, да. Так, что ты еще хотел сказать, Володя? Бо люди там тебя так хотели побачить. можно, можно так. Это Значит, я хотел вообще так поделиться своим опытом 30-летним. 30 30 вот яблони, виноград, потому что мне частенько, частенько задают вопросы. Вот, например, по яблоням. Я знаю, что люди брызгают яблони. 15, 16, так раз, так брызгали, и так, наверное, и продолжают брызгать. 15-16 раз за сезон. Я обрабатываю три раза. Я обрабатываю первый раз яблони. Я обрабатываю. Перед цветениями я их не брызгаю вообще, потому что нет необходимости. А долгоносики? Да забудь, а цветоеды? Да, да забыл я про них вообще. И они про меня, наверное, забыли. Я про них забыл. Последний раз я брызгал лет 15. Я ловил долгоносиков, ложил там дощечки, все это. Оно не нужно. Потому что, во-первых, долгоносики, они съедают только такое больное, молодое, прищепленное. А, старое, а, старое, старое... А, а, Аленка Мохнатая, все квиты, я не побрызгал. Что ты так и кажешь? Какая Аленка? Тебя в жизни не. Ну, было. у нас нема, да, А у людей он показывает кино. Ну, люди знаю, снимают фильмы, там она поголовно вы сидите ну, на квитах, вот тут и жрет их, как Ну, это их проблема, у нас, краю. у нас ее нет. У нас нет, У да, нас нет, поэтому как я могу об этом говорить, если у нас нет, чтобы брызгать то, что у людей зачем. Да. Так что я делаю первую обработку по яблоням, когда зацветает акация. Делаю это, вот это начинает от, от плодожорки. Вот это начина... Значит, от плодожорки надо делать не весной, не осенью, и... а когда перед началом вылета массового. Причем не просто вот я убедился, не просто вылет. Вот ставят в селах, ставят эти самые, ставят как их. Уловители. Ловушки, ловушки феромонные, ловушки, да. да. Но они ловят. Они ловят самцов. Самцы вылетают намного раньше. От самцов брызгать бесполезно. бесполезно. Брызгать надо тогда, когда начинается кладка яиц. А кладка яиц начинается вот тогда, когда засветает какая-то. И вот тогда у вас есть ровно две недели для того, чтобы бороться с плодожоркой. Две недели. Ну так у нее масса вылетов. Подожди насчет массы. Ты что-то рассказываешь. Ну три-четыре вылета. У плодожорки два вылета всего. Да, в каком районе В любом районе. Она, Яблонная плодожорка по-другому не, вылетает. Вот смотрите. Начинается где-то 7 мая первый вылет. Значит, вылет идет массовый две недели, не больше. Две недели у вас есть на обработку. Потом... Что то за собача прибила? Не знаю. А, то дочки. Потом, потом месяц можно, не... я не брызгаю вообще. Месяц. Чем ты брызаешь? Караген, Караген и нур д Комбинирую. Там да, да. Второй вылет от плодожорки через 45 дней. Не раньше. 45-50 даже. Я делаю одну обработку на второй вылет и все. И, в принципе, на этом можно заканчивать работу с яблонями. И третий вылет можно обрабатывать, можно не обрабатывать. Там это ну, такое бог с яблонями. Да, яблонями. Потом виноград. Вот у нас тоже виноград же люди брызуют тоже по 15-20 раз. Ну, в этом вообще никакого смысла нет. Потому что, во-первых, пропадает виноград, они считают, что пропадают от аидиума. А он пропадает не от аидиума, а от мильди. А выброс мильди, спор мильди, он один раз происходит. Поэтому вот так же, как вот у нас на Курчавости один раз появилось «убьете», Зародыш, значит, весной. Не значит, не будет. Не убьете, все, привет. Так же самое и с виноградом. Я брызгаю по четвертому, пятому листу первый раз. А Люди льют железный купорон. А я не брызгаю рот. вообще его до цветей. В прошлом году я не брызгал ну, до Перед цветением же брызгаешь? Нет, не брызгал. В прошлом году не брызгал. В этом, может быть, побрызгаю. А прошлый год была жара. Жара. В, это, в этом побрызгаю, на всякий случай. Но я вам скажу, Чем? что... Сейчас, подожди. Я вам скажу, что Мильдю за последние 30 лет один раз появилась во время цветения. Никогда она за 30 лет. Это было лет 20 тому назад. Когда Мильдю появилась. Так, ты а когда же Она появляется, она появляется, когда холодно и дождливо. Нет, она появляется не когда холодно, когда дождливо и жарко. Когда жарко, Типово. уже у появляется. Нет, какая Она появляется где-то, ну, вот в прошлом году Мильде появилась, 9 мая, я точно, 9 июня я обрабатывал. Первая обработка была 9 июня, дождей не было, поэтому я не обрабатывал. Вот 9 июня пошел дождь, и сразу же после дождя надо Ну, это один дождик у нас был. Один дождик, он и был один. В том вообще дождей не было, и было ну, сухо. один и... был. Ну, и я не было, и я и не брызгал. Это так because... мы же не знаем, в этом году что будет. Может будет хватать беспрерывно, как вот сейчас. Вот как дождь прошел, так и брызгайте. А прошел. для профилактики? А зачем для профилактики? А что, уже по факту, когда милью мелью тоді то А Да оно не лезет. Мелью, вот смотрите, ну а выброс спор происходит только после дождя. Он не происходит, выброс спор, э, произвольно. Он происходит после дождя. Ну, споры там есть, они там живут. Ну, и так что? Ну, ждут так землю обрабатывайте, я, я знаю. Ну, что цирк устраиваете? Это самое. Вот дождь прошел, происходит выброс спор. У вас есть двое-трое суток, чтобы эти споры уничтожить. Вполне достаточно. Ну хорошо, це твоя точка зору. Я дивлюсь в тебе абрикос тут <схай> шиною 20 метрів. А? Ананасний, так? Да? Ананасний. Я дивлюся, оцвівся прекрасно. А? Ти бризкав його? Ні. Ні. І бордовський не бризяв, ні осінь. Ну, подивимось, так. Да. Тим буде цікавіше подивитися, що в тебе буде. Ну, завість є. Я розлупував тут воно, якби не годне було, воно б вже сипалось. Б. Так что зависть у тебя по ананасному уда. А нанасный у тебя шикарные. Yeah? я? еще их два. Сколько у бы максимальный из него был урожай. Ну, пока я формировал. Дело, дело в том, что это было... 10... Не досталось 10-метровое дерево. Пока я все срезал. Ну да. И перевел его на, одно... на один ярус. Он, посмотри, он. Видишь, остались у него тепеньки. Да-да-да. Пока он... я переводил. Пока я восстанавливал Это Это сколько надо места, чтобы шо, вот тут да, пил это, две сотки? Ну так, зато он полтонны даст ананасного абрикоса. Ну сколько а он, максимально? А вот, да, пока он не родил максимально. Был, было там 100-150 килограмм. 150. Когда -то. Ну это чепуха. За да. Да. одного а... дерева. Да, вот с такого дерева было 100 килограмм. Я их сдал по 2 доллара килограмм. И в этом году, надеюсь. -то да, удар. я бачил тебя такие нож снимал, тут такие гиганты были. Доброе, Володя, для начала сезона пока достаточно, дякую тебе, что ну, да. ты рассказал, будем еще периодично встречаться. Кстати, кстати, День... кстати два слова. У... у плодожорки два выхода плодожорки, у этих самых, у персиков больше, где-то 4 -5. Больше, да. Поэтому там немножко по-другому, посложнее. И да. там есть, кроме восточной плодожорки, есть еще один вредитель, который тоже то же самое делать. Там такой есть э, черненькие с красным брюшком жучки, которые летают, откладывают, откладывают яйца по молодым веточкам. А потом они откладывают яйца на плоды. Ну, я тебе скажу, что от плодожорки нема того, той шкоды, что наносить курча ну, это, у тебя, это у тебя нету. А тут плодожорки страшные. Тут, тут он. Кругом персики, кругом абрикосы, которые не брызгаются вообще никогда. И поэтому да. тут разведена продажурка да. Хорошо. То страшнейшая потом болячка гниль. Я могу сказать, как от гнили бороться. Ну, скажи. Я даже это в газете прочитал. Значит, я только понял это вот в прошлом году. Значит, гниль дает, называется мраморный клоп. Это такая... А, он типа вонючки такой Прокусывает знаете? маленькую. Он не прикусывает, он сок сосет. Я их сам наблюдал. Вот этот самый спелый персик, да, и даже зеленый персик. Он сидит и высасывает сок. Естественно, потом оно в том месте начнет выживать. Да. Значит, ну, его единственное, что его берет, это нурел, Д. Нурел. Десять? 10? Ну 10, 9, 10, да. Можно... А персики можно да. немножко меньше. Я тебе скажу, что я побачил добрые результаты. Вот я, я постоянно даю хорус и скор, уже после цветения. Люди дают свеч, но ну, он же без бешеный беш, грошей беш, беш, стоит. Нет, свеч нет смысла. А в, свеч? а в свечу та самая деющая речевина, что и у хоруса, это проденил. Ну, правда, еще там одна деющая речевина, она добавлена. Тобто у меня гнили нема, нема гнили. Не свитч, я даю, я даю один раз туда, ближе к созреванию. Все-таки все что-то может подгнивать, ну, может, ну... может быть... Вот у меня ни одного гнилого персика. У меня была тонна персиков, ни одного гнилого. В том ну, думаю, там штук пять. Ну ты добро сдал в том, том да. ну, По 50 гривен все вылетело. Да? Ну, да. В том году персика была навалом, бо, было бо, навалом, погода да. была добра да. болячек не было. В этом году, наверное, его... Добро, Володя, давать. дякую тебе за... Первое в этом году интервью, красиво у тебе да, и чаша, ну что, как земли богато, то можно и чашу. Ну, каждая чаша у тебе занимает минимум 10-15 квадратных метров. Ну, вот это вот, это вот большая, вот, вот ну, где, сколько тут, вот чаша. Да? У меня на веретіну на 10 квадратных метрах 7 штук сидит, и дают по 15-20 килограмм, вот тебе 100-120 а килограмм. Ну, зараз, якщо хотіть, можемо посмотрите, є час намного компактнее. У мене там є. Ладно, ну, то в другий раз. Володя, раз. Бо так вже есть... 20 хвилин ми тут з тобою. Просто у мене місце місто є. Да, ну, на нас в тебе гігант. Так, добре. Все. Дякую тобі. Спасибо, за, за може, Дякую. може люди там, хто, хто очікував, хто тебе побачить, може, і будуть задоволені. Да. Здоров'я, побачити, і... це мало, треба врожаю. Да, і урожай покажем, да? Я ж буду до тебе, до тебе заїжджати, якщо тут не прилетить сюди, що частенько буває. Да? Не, не Да. Прилітаю кожен день. Ми будемо сподіватися, що не прилетить, і я буду до тебе заїжджати, і будемо обмінюватися досвідом, у кого кращі плоди, менше болячок. Все, Володя. Давай да, все, будьте здорови. Дякую тобі. До побачення. Друзі, з вами був Петрович відеоканал Петрович Production Ukraine. З такої красоти. До побачення!